Это Республика Ингушетия, город Малгобек, улица Асканова, центральный вход в парк культуры и отдыха города Малгобека. Мы сегодня собрались на гражданскую акцию против принятия закона о повышении пенсионного возраста, против внесения в Госдуму законопроекта о повышении пенсионного возраста в России. Это гражданская акция, с которой мы будем продолжать свою борьбу против повышения пенсионного возраста, против антинародного закона. Сегодня 28 июля 2018 года, московское время, 15 часов 5 минут. Этого закона. Руслан, как вы прокомментируете это? Закон о повышении пенсионного возраста? Да. Ну вы против этого закона, да, против, принятия закона? Да. Вот смотрите, как я прокомментирую его. То есть сущность принятия закона о повышении пенсионного возраста выглядит примерно вот так вот. Повышение пенсионного возраста означает, что за 5 лет мужчины недополучат 840 тысяч рублей, а женщины 1 миллион 353 тысячи рублей. В обмен правительство обещает поднять пенсию на 1000 рублей в месяц или 12 тысяч рублей в год, или 120 тысяч рублей за 10 лет. Соответственно, чтобы компенсировать недополученные деньги, мужчинам придется прожить на пенсии 70 лет и дожить до 135 лет, а женщинам 113 и дожить до 176 лет. Смехотворно, да, получается? Прожить до 176 лет. Это самое циничное решение — поднимать пенсионный возраст до планки, до которой среднестатистический мужчина не доживает. Ни мужчина и ни женщина, по большому счету. Вот что я думаю об этом. Закон для крышей бессмертных. Я считаю, что повышение пенсионного возраста и рост цен, НДС – это все антинародные законы, которые они делают во вред нам. Объясните вы, я просто понять не могу смысл этих действий. Смысл этого я сейчас объясню, конечно. Суть пенсионной реформы в том, что у них огромный дефицит бюджета. Они официально говорят, что 144 миллиарда, и это только в пенсионном фонде. А вообще дефицит бюджета — это где-то 2,5 триллионов. Это очень большие цифры. А теперь, внимание, все газо- и нефтепроводы, которые идут за границу, дохода не приносят. Северный, турецкий поток, а также и китайский окупятся только через 50 лет. А через 25 лет мы уже должны менять трубы. Эти потоки нужны нашей стране, конечно, нужны, но нужны как стратегическое оружие войны, оружие газовой войны. Мы привязываем к себе Европу, Турцию, Китай, привязываем, но это не источник наших доходов. Вот я обращаюсь к вам, вы должны вот знать, что это не источник наших доходов. Возникает вопрос, откуда они берут деньги? Я вам отвечу, откуда они берут деньги. К примеру, откуда они берут деньги? В Китае они продают газ за 80 копеек за кубометр, а в российскому населению, к примеру, Иркутская область, они продают за 5,20 за кубометр. То есть получается, что они из наших карманов берут деньги для закрытия финансовых дыр Абрамовича, Дерипаски, Фридмана и всех остальных бесконечно расплодившихся макроолигархов, которые, когда захотят, меняют свое гражданство. Возьмем, к примеру, Дерипаску. Дерипаска киприот. Гражданство у него, он киприот. А вот, к примеру, Абрамович израильтянин. И так можно перечислять до бесконечности. Поэтому я хочу сказать, что пенсионная реформа — это никакая не забота о гражданах, а просто попытка залатать свои финансовые дыры. А насчет роста бензин можете прокомментировать что-нибудь? Каждый день поднимается цена на бензин. Что люди должны делать? Откуда брать эти деньги на бензин? Вот вы знаете, Россия крупнейший экспортер нефти
по всему миру. Крупнейший экспортер нефти. Но цена на бензин в России растет и растет. Страны, которые закупают у нас нефть и перерабатывают ее, у них в разы и даже больше дешевле стоит бензин и ГСМ вообще, чем нежели у нас. Как вот вы сами представьте себе, как может быть так, что мы продаем нефть, мировой экспортер, Россия, богатая страна, мы продаем нефть, у нас бензин стоит, значит, небосословные суммы и поднимается, а страны, которые покупают у нас эту нефть по мировой цене, перерабатывают ее. В их странах этот бензин стоит в 3 раза дешевле, чем в России. Вот задумайтесь сами, как такое возможно? Возможно только в одном случае, если они не уважают свой собственный народ. Вот и все. Это единственное, что я могу сказать. Не уважают свой собственный народ. Поэтому вы должны бороться с тем, у вас есть гражданские права, проявлять свою гражданскую активность, самосознательность и бороться с тем, чтобы власть действительно слушалась и работала на народ. Ибо нету власти без народа.